Смотрите в этом выпуске. М4 подкинула проблем. Немайская погода и дичайшие пробки на Платнике. Едем из Москвы в Волгоград. Обзор трассы. Где поесть и что посмотреть по пути, чтобы было интересно и детям, и взрослым. Заселяемся в Супер ЖК в Волгограде. Обзор квартиры. Так, ну что, мы на самом деле не планировали снимать в самом начале нашей поездки, но идет безумный снег. Просто Ярославская область покрыта вся снегом. Состояние машины примерно вот такое. И, честно говоря, пока непонятно, когда этот снег закончится. Остановились на заправке, хотя бы просто почистить номера. Непонятно, честно говоря, как ехать дальше, потому что температура -1. На дворе, между прочим, 1 мая. Чтобы вы понимали, 3-й месяц весны. Всем привет, дорогие друзья! Мы сегодня отправляемся в сторону Волгограда по трассе М4. Едем нестандартным путем. Из Москвы выехали не через Тамбов, а поедем через Богучар. Посмотрим, как там дорога. 3 года мы катаемся по разным местам на майские праздники. Очень рады всегда, что вы смотрите и реагируете на эти поездки на наши. Спасибо вам большое, уважаемые подписчики. Кто не подписался, обязательно подпишитесь на наш канал, потому что мы продолжаем снимать, продолжаем выкладывать и показывать, как клево путешествовать на машине с детьми. Дорога сегодня М4 достаточно плотно нагруженная. 1 мая. Все стараются выехать из Москвы. И с учетом того, что погода весьма дождливая, ехать довольно непросто. Но едем мы уже привыкшие. Все едут достаточно спокойно, сумасшедших нет. Вообще главный вопрос, почему мы едем по М4, но едем в Волгоград. Действительно, лучше вроде как ехать напрямую через Тамбов, но мы предпочитаем ездить по хорошим дорогам, пусть по платным, но когда ты едешь с детьми, лучше выбирать безопасность и комфорт, чем ехать по узким дорогам, между там фурами нырять по встречке. Обязательно рекомендуем заправляться на проверенных заправках. Используем обычно в наших перемещениях только такие. Народищу, конечно, здесь просто толпа, но заправка позволяет и заправиться, и покушать. Так, ну что, машину заправили, теперь пора заправляться самостоятельно. Покушать, то есть. Здесь, кстати, очень вкусные бургеры и в целом довольно неплохая кафешка. Опа! Ладно, что у нас еще есть. Вообще, друзья, я рекомендую настоятельно обязательно останавливаться и кушать в кафешках, потому что, как говорится, насытое брюхо и кочка меньше. И гаишник добрее. Отняла. Сейчас назад отдам. Но не всю. А половинку? Ведь. Машинку мы припарковали нормально. Дождь нас догнал. Дождь льет, как из ведра практически. Поэтому садимся быстрее. Капец какой-то происходит просто. Адский. Людненько, да. В принципе, довольно много здесь, да, у нас с шлагбаумами, с этими, с транспондерами. И надеюсь, что сейчас ничто нам не помешает его проехать. Обычно не мешает же.
Вот и все. Но на тормоз-то я все равно нажал. С непривычки, так сказать. Вернее, по старой памяти. Потому что раньше мы ездили вообще неправильно. Мы как-то его крепили, не пойми как, клали на панель. Нужно просто ставить его в то место, которое написано в инструкции по эксплуатации транспондера. И тогда все будет работать вне зависимости от того, есть проволочки нагревательные в стекле или нет их. И вообще, чем меньше его крутить взад вперед, тем лучше. Инструкцию мы прочитали только через 2 года после того, как его купили. А вот и первая пробка на 26 минут. Казалось бы, еще весна, но машинки уже стоят. Там где-то впереди написано, что сломалась фура. Вообще М4 дорога такая, что любой ДТП приводит к формированию вот таких вот заторов. Причем заторы бывают аж на несколько часов. Поэтому всегда это фортуна. Можно выехать рано и приехать поздно, а можно выехать поздно и доехать очень быстро. Так что стоим и наслаждаемся. Ну что, дорогие ребятушки, ехали мы, ехали и, наконец, приехали. Пробка, даже боюсь сказать, просто это 10 километров, 2 часа. Глухая пробка, ползем со скоростью полкилометра в час. 2 часа стоять, это, конечно, дичь полная. Но у нас других вариантов не остается. Поэтому будем стоять 2 часа. Сейчас пойдем погуляем. Под дождем. Нам будет гораздо проще стоять в пробке, если вы подпишетесь на наш канал. Прошли мы пробку без потерь. Еще один платник. За что-то кому-то хотим заплатить денег. Давай уже, транспондер. Погнали. Наконец-то мы едем, несмотря на то, что погода просто опять плохая очень сильно. Дождь идет как из ведра. Но, по крайней мере, мы едем, не стоим в пробке. Проехали всю Московскую область. Ну как проехали? Простояли всю Московскую область. Вот. И сейчас двигаемся уже по Тульской. В Тульской области идет дождь. И, честно говоря, приезжаем мы сегодня в нашу промежуточную остановку существенно позже, чем мы планировали. Ну, М4, как я уже говорил, непредсказуемая дорога. Самое главное, что по ней едешь и хоть какая-то медитация. Потому что когда стоишь, ну просто вот очень скучно. Так, ну что, в итоге мы свернули с М4, потому что на М4 прогнозируется прям малиновая такая черная пробка в районе Тульской или, может быть, даже Липецкой области. И поехали куда-то в бок. Населенные пункты Новомосковск и, по-моему, даже Липецк. Куда нас, черт побери, вынесет, посмотрим. И если какие-то приключения у нас будут по дороге, тоже все покажем и расскажем. Короче, как обычно, дорога главная ушла налево, а мы поехали в какие-то перди. И вроде как, типа, эта дорога должна объехать вот ту безумную пробку, но вот просто вот смотрите, что происходит на этой дороге. И, честно говоря, у меня пока вот ощущения такие смутные, что, может быть, в пробке надо было постоять. Короче, едем, смотрим. Вообще, похоже, по этой дороге едут только те, у кого есть Яндекс.Навигатор. Потому что дорога вообще, короче, нехоженая какая-то, узкая такая, чисто между деревнями. Вот, хорошо хоть асфальтированная. Так, совершенно необычный расклад у нас получился. Мы совершенно, сами того не ожидая, оказались в мемориальном музее Куликово поле. То есть мы, когда проезжали по трассе М4, всегда обращали внимание, что есть поворот на него. И вот сейчас, объезжая пробку на М4, мы совершенно случайно оказались именно здесь. И да, с неба идет достаточно сильный дождь, но мы решили посетить этот музей. Поехали, посмотрим, что же здесь такое. Для тех, кто плохо учился в школе, напомню, что Куликовская битва – это одно из основных сражений во время татаро-монгольского ига, которое предопределило вообще дальнейшее развитие истории и взаимодействие между Россией и, так сказать, владычеством татаро-монголов.
Да, слушай, очень красиво сделано все. Пойдемте вниз. Очень современный музей такой, честно говоря, прям свежачок. И посмотрим сейчас, как он выглядит. А это наша. Мама наша. Короче, здесь можно сымитировать выстрел из лука из настоящего. Ну и, конечно, обязательно нужно подняться на смотровую площадку Куликовской битвы, посмотреть на само поле с высоты птичьего полета. И вот уже совсем недалеко, уже совсем близко смотрим. Вот так внезапно занесло нас в музей Куликовской битвы. Обязательно стоит к посещению. И мы сюда наверняка еще вернемся. Так, ну что, в полночь мы добрались до Богучара, в наш отель «Мечта». По ссылочке, которую вы видите на экране, можно посмотреть обзор этого прекраснейшего мотеля. А мы ложимся спать и до встречи завтра. Доброе утро. Мы наконец-то проснулись и собираемся позавтракать в нашем отеле. Есть вкусная кафешка, работает с раннего утра до позднего вечера. Но сегодня мы никуда не торопимся, поэтому можем спокойно позавтракать. Вот такой у нас завтрак. Не Мишлен, конечно, но очень по-домашнему. Пельмени, блинчики и вкуснецкие сырники. И, конечно же, кофеечек. Приятного аппетита. 10 литров. И поехали отмечать. Сегодня второй день нашего путешествия, и сегодня мы едем в Волгоград. В Волгоград можно из Москвы проехать двумя путями. Во-первых, через Тамбов, а во-вторых, через М4. Мы поехали через М4, потому что дорога проверенная, комфортная, широкая. И опять же, через М4 можно проехать двумя путями. Через деревни, через станицы, и через Каменск-Шахтинский. Все-таки долго думали и решили плюсануть час к поездке и поехать через Каменск-Шахтинский по двум причинам. Во-первых, увидеть ветряную эту самую электростанцию, а во-вторых, просто потому что, опять же, дорога ровная, а что творится на сельских дорогах, неизвестно. По вопросу качества дороги между Воронежем и Ростовом-на-Дону традиционно сохраняется вот эта вот ямочность, заделанные заплатки на правой полосе, на которых, в общем-то, так постоянно прыгаешь, если едешь. И, естественно, когда ты едешь в левой полосе, все тебя пытаются обогнать, мигают в традиционном, так сказать, стиле для Ростовской области. И приходится уходить направо и там, соответственно, прыгать. И это бесит, короче. Вот впереди фура идет, чтобы ее не трясло, но вот уходит вправо. И теперь ее будет трясти. Вот и мы сейчас тоже будем уступать дорогу моргающему, борзому московскому водителю на данный момент, который почему-то считает, что его нужно обязательно пропустить. А мы стараемся правила не нарушать и вам того же советуем.
ездите по правилам, доедете в целости и сохранности. А это знаменитый фурабгон. Здесь они постоянно происходят. И это тоже очень бесит. В Ростовской области появилось 2 новых пункта взимания платы. И странно, потому что альтернативной дороги здесь как таковой нет. То есть нет бесплатного проезда. И по сути ты просто платишь за привилегию проезда по Ростовской области. Что, конечно, тоже очень странно, но... Отлично. Да, друзья, короче, этот музей, он, конечно, человек, который жил, родился там и прожил детство в СССР, откликается буквально половиной, наверное, экспонатов, а то и больше. Здесь просто вот все есть из быта, все есть желанные игрушки, которые в детстве мы просто мечтали их увидеть, магнитофоны, которые мы хотели или которые у нас были, машины, которые были вообще, не знаю, у единиц, наверное, только. Вот. И вообще, конечно, музей в Каменске-Шахтинском, вот этот советский музей, он один из лучших, похоже, в России, потому что мы были во многих, а здесь, в общем, прям кайфуем. Стоит посетить обязательно, если вы едете на юг. Не пора ли нам поставить лайк? Очень непривычно поворачивать с дороги на юг куда-то в другую сторону. Так уже все время привыкли ездить прямо по М4. Но сейчас мы поворачиваем в Волгоград. Посмотрим, что там за дорога. Непонятно пока, никогда не ездили. Надеюсь, что будет хорошая. До Волгограда осталось всего лишь 400 километров. Главная достопримечательность Каменска-Шахтинского – это Сулинская ветряная электростанция, которая поражает своими размерами, масштабами. Огромное количество ветряков. Они просто какие-то безумно большие. И, честно говоря, когда мимо едешь, чувствуешь себя таким маленьким-маленьким, а они такие огромные, вырабатывают электричество. Признаюсь честно, дорога из Каменска-Шахтинского в Волгоград капец узкая, двухполосная на протяжении вот всего пути. Очень мало обгонов, в основном сплошная, фуры идут. И местами приходится ехать реально 60 км в час за какой-нибудь тошной фурой. Кроме всего прочего, есть здесь такие места, где сотрудники ГИБДД по-прежнему пасут автомобилистов. Так что будьте внимательнее и старайтесь максимально соблюдать правила дорожного движения. Ну что, дорогие друзья, приехали мы в Волгоград и начинаем заселяться вот в это большое здание. Называется ЖК Репников. Вот. Все, входите. Видимо, там консьерж, да, я так понимаю? Ну, возможно, да. Да, видимо, да. Здравствуйте. А? У нас, да. Не знаю, какой крутой или нет, но посмотрим. Едем на 9-й этаж. 9-й этаж. Ну, давайте смотреть, куда мы приехали. Темновато как-то, да? Немножко. Нормально пахнет. О, что? Ты знаешь код? Все, открываем. Сразу обзор. Обзорчик. Так, короче, квартира большая. Комната раз. Комната 2.
У нас просто, короче, какие-то просто апартаменты. Апартаменты, огромная квартира. С пылу с жару, как обычно, погнали обзорчик. Начнем с санузла. Здесь есть все. Машина стиральная, полотенце, фен, сушилка, унитаз, не буду перечислять, да. Душевая кабина большая, огромная, огромное зеркало. Всем привет. Дальше погнали. Что у нас тут? Здесь у нас кухня, совмещенная с гостиной. Здесь, соответственно, холодильник большой, холодный. Большая как бы зона, можно готовить. Есть все. Здесь, соответственно, всякие тут приборы, всякие, все на свете. Чашки, ложки и даже бокальчики. Телевизор. Вова, да, конфетки. Здесь мы будем кушать. Здесь мы будем смотреть телевизор, и дети будут спать. Спальная комната, большая, огромный шкаф. Заглянем в него, да? Вот так вот. Тут прям вообще много-много всего. Запасные подушки. Вот. И вот такая вот атмосфера. Телевизор, зеркало и большая-большая-большая кровать. Традиционная проверка матраса. О! Матрас хороший, крепкий. В целом все огонь. А вид у нас прямо на центральный вокзал Волгограда. Ну, вроде заселились, все, вещи разгрузили, пора покушать. Сегодня у нас грузинская кухня. Тут, благо, ресторанчик в 2 шагах. Заказали, привезли и начинаем кушать. Вот такой у нас сегодня богатый стол, грузинский. Ну. Мне очень жаль, что не передается запах супа для вас. Просто это... Мне не хватает слов. А тебе хоть понравилось или ты еще не пробовала пока? Пробовала. Хинкалинку тебе? Попробуй. Так, есть говядина, свинина, специи. А это говядина Специи. со специями тебе? Я взял. О, тебе с флажком даже, смотри, Варя, какая. И пей сок. У тебя как? Тебе не надо полотеть? Что, реально вкусно? Выпивай. Давайте поближе. Короче, заказали много, но дети набросились, да что дети, все набросились, как саранча. Это просто какая-то, не знаю, просто какая-то вкуснецкая кухня. Заведение называется как? Персонажи. Рекомендуем. Волгоград, персонажи. 5 баллов. Мы заказали доставку с самовыносом, и вот мы очень довольны. Очень довольны. Наконец-то мы приехали в Волгоград. Завтра будут новые приключения, поэтому не переключайтесь. Всем пока! Увидимся завтра! Сейчас сниму. Но заправка позволяет и заправиться, и покушать, так сказать, заправиться внутрь и наизнанку.